Очень давно хотела попасть на Украин Fashion Week. А, но я подумала: есть много девочек, таких же, как я, которые хотят попасть на такое модное событие. Так а почему куда-то ехать, если это можно все привести в наш город? Ездила на некоторые показы, а, напрямую вот, знакомилась с дизайнерами. Это было еще в прошлом году, когда я как бы, только задумала вот, начать такое. Вот. Ну а потом как бы приглашала приехать к нам. На самом деле, очень многие дизайнеры отказались, очень многие, потому что а, первая мысль Черкасы это как шаг назад. Ну, сравнить с Киев то, что в Киеве проходит, и Черкасы. А, но когда они видели проект уже в готовом состоянии, то есть с визуализацией зала, с тем, что будет происходить, как это будет происходить, то очень многие все-таки, могу даже так сказать, что... А, Назвали организацию даже лучше, чем в некоторых других городах. В Черкасах нас еще не было, и это новый проект. Это интересно должно быть. И, собственно говоря, я здесь. Со своей коллекцией «Весна-лето-2016» – это вечернее платье и коктейльное платье вязаное. Я не знаю, почему такое решение. Просто, наверное, не все умеют носить вязаную одежду, и, соответственно, очень сложно ее продемонстрировать должным образом. Потому, наверное, я и... Я, так как я вяжу 26 лет и в основном сначала конечно же вязала для себя для своей семьи и вот, вот как-то так получилось что я стала лицом торговой марки я не использую тренды которые вот да пришел 2016 год вот у нас сегодня будет вот так нет я работаю совершенно по-другому я вяжу лично все коллекции это авторские работы да своими руками я это делаю сама я вяжу то, что я чувствую. Я из Одессы, но ну, Одесса это как Одесса, то есть я, в общем-то, человек мира, я везде и всюду, и я в Москве, я в Праге, я в Киеве. Мне всегда интересны, во-первых, города, в которых я не был, во-вторых... Мне хотелось поддержать этих организаторов, потому что, ну, очень многие дизайнеры относятся скептически к Fashion Day, Кировоград Fashion Day, Черкасы Fashion Day, там еще где-то, как не знаю, Запорожье. Почему? Потому что, ну, маленький город, а не столица. И типа, ну, кем вот кого-то, кого, кого вы хотите там чем-то удивить, кому там это что-то надо. А я считаю, что это надо, это правильно, мы должны должны быть везде, мы должны показывать то, что мы делаем, мы должны пропагандировать моду, свое творчество. Мы существуем всего рик. Мы такие себе художественные друзья. Мы разом учились, І просто якось випадково життя нас звело. Ми обидвоє хотіли робити свою справу, займатися одягом. На жаль, поки в Черкасах не продаємося, але чому тому, що це парадокс. Індустрія моди в Україні дуже погано розвинута. Ми продаємося у київських шоурумах, харківських, одеських, дніпропетровських. Вони там існують. А в Черкасах таких шоурумів немає. Тобто е є магазини брендового одягу закордонного, ну такі, як ви всі знаєте, як там Любава або ще якийсь торговий центр. Більше акцентують увагу на них. Так, да, є одяг е конкретних марок, але немає шоурумів, які можуть показувати молодих українських дизайнерів, які ще не дор... ну, Наприклад, ми не можемо відкрити власний магазин. Була на львівському тижні моди. ну, це було зовсім не так. В своєму місці це набагато приємніше, тому що свої люди, але но й нові теж.